ракет самый современный вертолет Ми-28МП. So here at this exhibition we present the latest and the most modern helicopter, which is the Ми-28НА. Вертолет является экспортной версией вертолета Ми-28М, принятого на вооружение российскими вооруженными силами. This is an export version of the Ми-28Н helicopter that's actively in use by the Russian air and space forces. И вместе с тем он имеет свои конструктивные особенности и преимущества. At the same time, it has its own set of unique features and strong points. По своему назначению вертолет призван выполнять боевые задачи днем и ночью в простых и сложных метеоусловиях. The purpose of this combat helicopter is to carry out combat missions and operations at daytime, at nighttime, and in extreme and harsh weather conditions and environments. Вертолет также может выполнять маловысотный полет для скрытного выхода в зону выполнения боевой задачи. It can also be used in low altitude flight to stealthily approach its combat mission. На вертолете установлены двигатели ВК-2500П. The helicopter uses a set of twin VK-2500P engines. Взлетная мощность каждого двигателя составляет 2500 лошадиных сил. Each of these twin engines has 2500 horsepower. Даже при отказе одного из двигателей в полете, второй двигатель выходит на режим чрезвычайной мощности, и вертолет может продолжить полет. Even if one engine fails in flight, the second one switches to extreme performance mode, which allows you to safely land and continue the flight. На сегодняшний день это одно из основных требований по безопасности и боевой живучести вертолетов российской армии. At the current moment, it's one of the main requirements to endurance and survivability of helicopters used by Russian air forces. На вертолете установлены лопасти несущего винта, которые позволяют иметь дополнительную прибавку подъемной силы за счет конструкции законцовки лопасти. Это так называемые стреловидные законцовки. You can see that this helicopter also uses a new design for blade tips, which are arrow-shaped blade tips, which also provide for increase in takeoff capacity and flight characteristics. Теперь немного о вооружении. Now let's talk about the weapon systems. Yeah. В первую очередь это управляемое ракетное вооружение. First of all, those are targeted missiles. Управляемая ракета «Атака» на вертолете может быть установлена до 16 ракет, применяется для борьбы с танками, обеспечивает поражение танков с динамической защитой и толщиной брони до 800 мм. So the main weapon system is the targeted air-to-surface attack missile, which is an anti-tank missile. This helicopter can carry up to 16 of those. They can hit and destroy tanks with dynamic armor and with armor plates with the thickness up to 800 millimeters. Наведение ракеты осуществляется с помощью лазерной системы наведения. The missile is laser targeted, so it uses the laser targeting system of the helicopter. С помощью этой лазерной системы наведения на вертолете также применяется второй тип управляемой ракеты, это ракета «Хризантема». The same laser targeting system is used for a second type of targeted missile that's installed on this helicopter, which is called «Хризантема». Максимально вертолет может взять 8 управляемых ракет «Хризантема». Месячная атака? Нет, это или. So this helicopter can either use 16 attack missiles or 8 «Хризантемс», which are which will be on it. Или так, или так. Yeah. Either this or that. «Хризантема» также ракета, предназначенная для уничтожения танков и защитных укреплений. Она является более мощной.
Дальность поражения ракеты «Хризантема» составляет до 10 километров, а бронепробиваемость 1200 миллиметров. The Chrysanthem is a more powerful version of a air-to-surface missile. It can hit also tanks and defense facilities to the distance, to the range of up to 10 kilometers, and it's even better in terms of armor-piercing capacities. It can pierce armor up to 1200 millimeters thick. Для борьбы с воздушными целями вертолет оснащен ракетами класса воздух-воздух, которые могут поражать цели на дистанции до 6 километров, и ракеты оснащены головками, тепловыми головками самонаведения по принципу пустил-забыл. До 6 Mi-28NA also, of course, uses a series of air-to-air missiles. These are heat-seeking missiles, which you just fire and away, and they can hit air targets to the range of up to 6 kilometers. Всего вертолет может взять 4 таких ракеты. This helicopter can take up to 4 air-to-air missiles of this kind. Управляемое ракетное вооружение мы поговорили. Теперь неуправляемое ракетное вооружение. So we've discussed the target missiles that can Mi-28 can use. Now let's discuss the untargeted missiles. В первую очередь это неуправляемые реактивные снаряды калибра 80 миллиметров. Это ракета S-8. We can see these are the S-88 jet missiles, an untargeted missile with a caliber of 80 millimeters. Для пуска этих ракет используются блоки B8 V20 по 20 ракет. We can see that these missiles are launched from this block, and each one of these blocks can carry up to 20 missiles of this kind. Вертолет может брать с собой 4 блока, таким 80 ракет. Стрельба выполняется короткой, средней и длинными очередями. So the Mi-28 can take up to 4 blocks of these missiles, so overall 80 missiles, and you can shoot them single, semi or full automatic mode. То есть вертолет может выполнить стрельбу, когда сходит одновременно 20 ракет. So the Mi-28 can shoot 20 missiles of this class at once. Yeah. Таким образом поражается площадная цель. Thus you can hit a very wide area. You can hit. Более мощная ракета неуправляемая представлена здесь S-13. We can see a more powerful untargeted missile, which is the S-13. Калибр 122 миллиметра. With a caliber of 120 millimeters warhead. Для применения этих ракет используются блоки B-13L1. We can see that we use B-13L1 blocks for these missiles, and each of these blocks can carry up to 5 missiles. В каждом блоке размещается 5 ракет, а на вертолете размещается 4 блока. And Mi-28 can also carry up to 4 blocks with these missiles. Точно так же стрельба выполняется. Короткая очередь – это одна ракета. Средняя очередь – 2 ракеты. И длинная очередь – 5 ракет. And we can shoot one missile at a time, two missiles at a time, or we can shoot all five from the block at the same time. Это ракетное вооружение. Теперь пушечное вооружение. Вот здесь мы видим в носовой части подвижную пушечную установку, калибр 30 миллиметров. So this was for the missile systems. Now let's talk about automatic cannons, and we can see that there is a mobile cannon in the front with a caliber of 30 millimeters. Пушка подвижная. It can freely move. Yeah. Углы отклонения пушки 120 градусов влево, 120 градусов вправо. It allows you to shoot 120 degrees to your left and 120 degrees to your right. То есть практически пушка может выполнять стрельбу, когда вертолет удаляется от цели. So you can also shoot this cannon while moving away from the target. Боекомплект пушки размещается в двух патронных ящиках. We have two shell cases for this cannon. В каждом ящике размещается по 125 снарядов. Each case carries 125 shells for it. Особенность пушки такова, что в процессе стрельбы оператор может выбирать тип применяемого снаряда либо из
правого ящика осколочно-фугасный, либо из левого ящика. Это бронебойный снаряд. Basically, the cannon operator can select in real time the different types of shells. It can be armor-piercing rounds or it can be explosive rounds. Пушка применяется на дистанции до 4 километров, имеет переменный темп стрельбы. Это 200-800 выстрелов в минуту. And so the cannon can be operated at the ranges of up to 4 kilometers, and it can shoot at various speeds from 200 shells per hour, per minute up to 800 shells per minute. Также на вертолете применяется бомбовое вооружение. Калибр бомб составляет от 50 до 500 килограмм. Mi-28 and A can also be used to carry bombs, bombs from 50 to 500 kilograms. Да, вертолет может нести 4 бомбы по 500 килограмм каждый. Overall, Mi-28 can carry up to 4 bombs of 500 kilograms each, so 2 tons of bombs. Yeah. Ну, теперь немножко об интеллектуальных системах. Now let's talk about the smart and digital systems of this helicopter. Обзорно-прицельная станция. Здесь вот она темного цвета, в форме такой шайбы. We can see that we have this radar and targeting system, which is done resembling a puck, a hockey puck. В состав этой обзорно-прицельной станции входят телевизионный, тепловизионный канал, лазерный дальномер, So it has a radar, television system, infrared system, also laser laser range meter and laser targeting system. Кроме этого, есть возможность лазерного подсвета и детектор отраженного лазерного пятна. So besides, we can also introduce a laser pointer and a detector, which allows you to track the reflected laser point. Вертолеты могут, так сказать, взаимодействовать между собой, выполнять цели и указания с помощью этих лазерных систем. Кроме всего прочего, имеется возможность с помощью комплекса средств связи внешние целеуказания принимать. So the helicopters can interact between each other in terms of targeting systems. They can communicate with targets with the laser pointers, and they can also receive external targeting from anywhere, and they can also carry out attacks on remote and external targets. То есть вертолет получает информацию по цели, на экране индикатора в кабинах экипажа появляются точки, которые являются отметками поражаемой цели. So helicopter gets an external targeting signal, and then in the radar and navigation system they get the specific goals and points. Кроме всего прочего, вертолет оснащен бортовой радиолокационной станцией. Besides, the Mi-28 also has a radiolocation station. Основное назначение этой станции – раннее обнаружение наземных целей противника. Its main purpose is to anticipate and identify surface targets of the enemy. Наиболее крупные наземные объекты локатор обнаруживает на дистанции до 20 километров. So the system can identify huge ground targets up to the range of 20 kilometers. Вычисляет координаты этой цели. It also identifies the coordinates of this target. И эти координаты могут быть переданы либо в обзорно-прицельную станцию для применения ракетного вооружения, либо на индикатор на лобовом стекле летчика для того, чтобы летчик применил неуправляемое ракетное вооружение. These coordinates can then be sent either to the targeting system, which allows for laser targeting of the missiles, or it can be sent to the operator screen, and then he can use untargeted missiles to hit it. Но это тоже еще не полный арсенал этого вертолета. But it's still not the full set of weapons and systems of this helicopter. На вертолете предусмотрена аппаратура сопряжения с беспилотными летательными аппаратами. This helicopter also has a series of systems that allows to couple and pair it with unmanned with UAVs and UASs. Это передающее устройство расположено в носовой части вот под этим большим обтекателем. We see that this is a transmitting device that's under this big cone.
то есть на дистанции до 30 километров вертолет может взаимодействовать с беспилотными летательными аппаратами и получать от них заранее ту информацию, которая представляет интерес. Mi-28 NA can interact with UAVs in the range of up to 30 kilometers. It can exchange information and targets with them. Как вариант, еще дополнительно здесь представлен вид управляемого ракетного вооружения, это ракета «Вихрь». Also, an option that can be installed is a targeted missile, which is the Hurricane or Вихрь missile, there it is. То есть мы сказали про ракету «Атака», ракета «Хризантема», и теперь ракета «Вихрь», которая занимает промежуточное положение между «Атакой» и «Хризантемой» по бронепробиваемости и по дальности. Но тоже воздух-земля. Это тоже ракета воздух-земля. This is also an air-to-surface missile, and it's kind of in between the Chrysanthemum, which is a more powerful armor-piercing version, and the Attacker, which is a lighter one. На вертолете на внутреннем балочном держателе как раз подвешена пусковая установка с ракетами Вихрь. We can see that we have the launching, hub for Вихрь in this helicopter. На одной пусковой установке размещается 6 управляемых ракет. One hub can hold 6 missiles of this class. Таким образом, 12 ракет. So overall we get 12 missiles if all. Подведем итоги. Let's wrap it up. Максимальное количество ракет. Атака 16, Вихрь 12, Хризантема 8. It can carry 16 Атака missiles, 12 Вихрь missiles and 8 Хризантема missiles. Вот, в принципе, в общих чертах, так сказать, конструкция вертолета, его вооружение и основные возможности. Well, that was it, the design features of the helicopter, its weapons and other systems and its capacities. Можно еще раз представьтесь? Last some question. Варфоломеев Андрей Анатольевич, заместитель управляющего директора публичного акционерного общества «Росвертол», холдинг «Вертолеты России». Спасибо вам. А можно вопрос? Вы что нам не рассказывали, Андрей, про запись своем глазу на этот момент, как вы видели, Да, вот этот вопрос я не осветил, как бы защитная функция вертолета. Да, защита вертолета. Во-первых, по бронированию кабины экипажа вертолет не имеет себе равных. Используется комбинированная система защиты. Первое, это ближе к членам экипажа располагается металлическая броня. Далее на эту металлическую броню на специальном составе устанавливается керамическая броня. После этого устанавливаются блоки радиоэлектронного оборудования. То есть они защищают экипаж. Замена блока не представляет никаких трудностей при его выходе из строя. Но вот такая компоновка I'll tell you later about the armor system. От снарядов калибра до 23 миллиметров.